праздник. Непрерывный внутренний зуд и порывы ночной гениальности, жизнь как будто бы страшный суд, обреченность всякой реальности, неизбывность святой вины в романтичном кровавом месиве, сумасшествие вдоль стены, как полоска обойной плесени, боль несвязанных плоских фраз, сквозь подсолнуховые зубы грубый сизый щетинный экстаз, как у моли от съеденной шубы очень бледный рвотный свет на граненном больничном стакане, зарешоченный камерный бред о Иисусе, о Тео, о маме, европейский пиджачный табак, принесенный из грязной лавки стая злых веслоухих собак перед случкой гибнущих в давке, неживой часовой механизм мясорубкой мельчащей цветы, переживший себя символизм и стеклянный комок тишины, на кровати убитая грусть в пузырьках, пошловатая смерть на губах, обреченная пусть под ногами хлипкая твердь, а дорога в бурлящей пыли, близорукий домашний рассвет, теплота пшеничной земли и бессмертие, маленький свет.